с вами IR 20 и я продолжаю вам показывать механизмы в майнкрафте сегодня у нас лотерейный механизм простите это мне вконтакте пишут не думайте что это вам пишут не думайте сначала в этой лотерее мы делаем ставки свет или тьма Потом нажимаем старт. Когда закончили, нажимаем сброс. Табличек тут нету. Простите уж. Хоть за это. За то, что я это построил. Поставьте лайк. Механизм лотереи. Кто там? нет это не лотерея, кто там. Это простая лотерея. Что же выбрать? Выберу-ка я свет. Вот. Нажимаем старт ждем. Ну. Да, мы У -у -у. победили. Это группа поддержки. Это в системе настроен. Шучу, это не в системе. И тут всегда будет светиться. Но если мы будем на это нажимать, ну, может, нам так. Да, да, повезло снова. И мы победили. Второй уже раз. Сейчас тут загорится. Ждем. Вот. И выберу еще раз тьму. Главное, это две кнопки не нажать, потому что тут будет, ну, эта система не рассчитана. Потому что я как бы в спешке. Подожди. Это моя баба. И мы проиграли. Вот такой механизм. И смотрите же, как он выглядит снаружи. Вот такая схема. Вот это не механизм, механизму. И смотрите, вот здесь установлена кнопка. От нее идут сигналы на здесь запоминающее устройство. Здесь запоминающее устройство и здесь. Из трех запоминающих устройств стоит для версии 1.4.2 потому что здесь использована одна система вот необходимо построить такую родную машину потом необходимо построить задерж. здесь такую систему задержки которая ведет к репитеру и тоже здесь репитер и здесь не забудем про запоминающее устройство она также вот так вот ведет и здесь тоже переключает на другую сторону. Вот здесь система поддерживания вот так вот идет сюда и переименует сторону запобедающего устройства. А здесь тоже самое. И поэтому оно вот здесь запобедаются. Вот такая была легкая схема. Кто не поставит лайк, тот лох. Вот такая сегодняшняя девица. Шучу. Я уже третье видео за сегодня снимаю. Подумайте, ставить ли дизлайк. Ладно. Это было короткое видео. <свес> На этом мы закончим. Всем удачи и всем пока-пока. По